В России диктатура. Во время диктатуры всегда э, ну, выборы фальсифицируют. Во всех странах мира, во все времена. Вы хотите сказать, что за Сталина кто-то голосовал? Да, умоляю Или Брежнев. А, вот видите, за Брежнева больше голосовали. Ну, в советские времена 99,8% голосовали за партию и э, коммунистическую партию. Да, да, представляете? Так что тут еще 80 все нормально. Да, приветствую, приветствую, кто подошел. Ставьте лайки, дизлайки, делайте репосты. Можете писать комментарии, можете задать вопросы. Если будет вопрос, будет ответ. Ну, все довольно просто. А я продолжаю спич. Ну, в данном случае стендап. Вы можете послушать или не слушать. Итак, насколько легитимна власть Путина? Ну, власть диктатора не может быть легитимной. Диктатора приводит к власти, как вы понимаете, не для того, чтобы он был легитимным, а приводит для того, чтобы он как бы выполнял хотелки тех, кто его привел к власти. Но вы, хуже меня знаете, что Путин бы никогда не стал президентом, если бы, да, если бы не одно обстоятельство. Ельцин, кризис 98 -го года, теряет власть и э, на горизонте появляется Примаков. Помните такого, уже не помните? Да? И тогда действительно олигархи Ельцина, а, люди такие, знаете, богатые, испугались. Они испугались, что придет Примаков и начнет их давить. Абсолютно реально. Как результат, как результат, они решили поставить своего президента. Вот по этой причине. Там выбирали между Стимпанишиным и, и вот этой Моллю, которую Путиным вы называете. Нет, действительно выбирали самого слабенького, самого ничтожного, по принципу, чтобы он был послушный. И, действительно, дальше уже запустили, ну, Березовский говорит, что это он сделал. Но по большому счету, вот эти взрывы в домах в Москве, да, это идея Березовского. Потом Чечня, это идея Березовского. Это все, да, действительно, не он делал, он как бы идею подавал, а уже исполнитель делал. И, действительно, если бы не было взрывов в домах в Москве, Чечни и так далее, понятно, что Путина бы не избрали, однозначно. А тут, да, вот это сработало. Его первый, первый раз его действительно избрали, ну, как видите, по технологии, что есть, то есть. Сейчас избирать не надо, сейчас просто рисуют. И идея ельцинских олигархов сработала. Ну, как бы Путин стал, но не диктатором, а президент. Другое дело, что со временем, ну вот, если сейчас я скажу, если в России олигархи говорят, да нет, нет, и сразу вспоминать Ходорковского. Причем тут Ходорковский? Слабое звено. Да, Ходорковского разорили, уничтожили, но обращаю ваше внимание, что часть путинских олигархов удачно ну, нашли общий язык с Путиным, часть ельцинских олигархов нашли, нашли общий язык с Путиным и появились путинские олигархи. На сегодняшний момент, Олигархи, как были в России, так и есть. и даже стало больше. Но сейчас, да, есть остатки ельцинских олигархов и больше путинских. Все то же самое. Забавная ситуация. Беседовал с одним малым из Кремля и тоже, ну, вот, олигархов нет. Я говорю, стоп, Сочи. Ну, здесь он признался. Ну, то, что денег потрачено на строительство, ну, Олимпиада Сочи, помните. То, что денег потратили столько, что за эти деньги, может, было 10 соч построили, даже в Крыму я согласны. Разворовали все. И говорит, вы же понимаете, что ну, рассказывать, что Путин это не знал, не сработает. Он происходно знал, да, он, грубо говоря, этому дал олигарху ограбить здесь, этому здесь, этому здесь. Этому здесь да? Но, помните правильно, если бы он это не делал, он бы не был при власти. Власть Путина держится на том, что он раздает. Вот и сейчас, помните, когда в 2014 году ввели первые санкции, олигархи потеряли, такой шорох сразу начался, движ, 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 движ. И Путину пришлось, что называется, раздавать. Кому-то монополии, кому за льготы, кто-то рвал очень дешевые тарифы на энергетику, где кто-то получил дополнительные, как бы, преференции. Да, он раздает, в каком варианте, за счет, чтобы, ну, или монополия, или деньги из бюджета, или кормушечка. И в результате тогда олигархи, как бы, компенсируют убытки, которые они понесли. Но помните, олигарх это не что-то страшное, ужасное. Во всех странах мира про власти стоят олигархи. В Украине то же самое. Так что успокойтесь. И действительно, олигархи это основа экономики. Другие они алчные, жадные, постоянно скандали. Ну, каждый хочет больше. Ну, это нормально, что вы хотите. И как результат вы это все наблюдаете. По этой причине, да, действительно, власть Путина нелегитимна. С точки зрения Конституции. У них -то... Но с точки зрения российских олигархов, все правильно. Но они же его привели к власти. Это он их человек. Он их не собачка, которая им служит. И действительно вот... Что он выполняет, что он делает, это действительно команды российских олигархов.